Всем здорово, дорогие мои друзья! Вы, как всегда, на канале Веселый Таракан. Начнем мы с плохого сегодня. Вчера произошла в Москве ситуация, с которой охерели просто все. Ребятушки, семьям погибших искренне соболезнования, душевных сил всем близким пострадавших. Друзья, моя личная просьба, пожалуйста, ограничьте себя в посещении массовых мероприятий и большого скопления людей. Проведите сейчас время со своими близкими и родными. В это время мы нужны друг другу больше, чем никогда. Ну, ребят, я не знаю, у меня просто нет слов. Короче, ребятушки, сегодня залетели мы в Infinity Wild. Для меня это новый слотик, я никогда в него не заходил. Вот, давайте посмотрим, что тут да как. Возьмем первую бонусочку за 3200. Посмотрим. Так, надо здесь поймать 3 скатерочка. 3 скатерочка дается нам спинчики. Давайте посмотрим, сколько он нам даст спинов. Так, пока, ну нет, пойдет. Нет, плохо, плоховато, но 12 спинов, ну нормально. Не в 9. Тут 8, да, тут 8. Я не знаю почему. Почему-то этот слотик, ну, подглючивает тут. Прям что-то подглючивает жестко. Так, у нас ни одного вилдика не упало. Плохое начало. Ну что, вот, хорошо. Это деньги, наверное. Это, наверное, деньги. На 4-м барабанчике. Ну, много этих воронок. Это что-то, наверное, значит. Да, это у нас Nice, 553 рубля, нифига себе. А почему, блин, я думал, что кошечки тоже будет. Так, второй у нас упал, второй. И все, да, на этом у нас хватит. Ну, пока мне не заходит вообще слотик. В принципе, слотик прикольно выглядит. Ну да, все. Это просто 500 рублей. 500 рублей из 3000. Давайте, короче, попробуем покрутить, попробуем половить бонусочку, ребятушки. Давайте 50 турбоспинчиков дадим. Ребятушки, пока кому интересно, где играет, это проект 7 Казино. Ссылочка будет в закрепленных комментариях. Переходите, смотрите, там куча призов, куча халявы. Так, мы 3800, хорошо. Вот, там можно до 100 тысяч приподняться на депозитах и получить до 400 фри-спинчиков на халяву. Ну, неплохо, я думаю. Хорошо. Так, ну что, блин, вот здесь нельзя плохо, что скипать. Потому что это опять деньги, да? В скипах у нас... В скипах еще 200. Хорошо, отлично. Мы уже просто ну, попробовали поймать бонусочку, и нам выдало уже пятак. Больше пятерки уже дало. Ну, в скипах... Ой, в скипах. В этих спинах таких неплохо, да, выдает. Хорошо. Так, 50 спинов у нас пролетает. Давайте еще попробуем. Попробуем еще 50 спинчиков дать. Ребятушки, ну с вас лайк, комментарий, подписочка. Обязательно. Ну, как всегда, все как всегда, ребят. Все по той же самой схеме. Ну, что, опять копейки, да? Это копейки, да. 307 рублей. Ну, пойдет. Ну, спинчики, в принципе, быстрые. Когда сыгровочка есть, ну, конечно, можно подождать, потому что это деньги. Это деньги, можно и подождать. Да, что-то прога зависает это. Я имею в виду интернет, не знаю, что это. Да, 50 спинов вторые пролетели. Давайте возьмем бонусочку чуть-чуть поменьше. Давайте 6400 берем бонуску. Посмотрим, как она играет. $11 спинчиков нам дало. Плохо. Плохое. Плохо. Прям ужасно, я бы сказал бы. Так, 2 вилдочка упала. Так, сейчас здесь на воронке упадут 2 копейки. 588 рублей в общей сложности. Так, еще один.
Еще один упал на второй барабанчик. Это хорошо. Пока я не понимаю, как что он тут играет. Я думаю, что надо побольше вилдочков. И тогда будут деньги. И ворон. И ворон в них. Так, уже 4 упало. Но все равно пока не то. Где вороны? Вороны, где вороны? Я так понял, топ-символы, которые он какие-то магию какую-то делает, это на воронах. Ну да, опять у нас бонуска вообще прям фуфломициловская, прям ужасная. Я бы сказал бы прям капец какая ужасная. Давайте попробуем сегодня пока по 3200 дадим. 3 скатерочка. Поехали. Сколько нам спинчиков даст? 1, 2, 1, 1, 1, 1, 3, 2. Ну, пойдет. 13 уже нормально. Уже прям хорошо. Ну и толку от этих 13. Так, 1 есть, 2 есть. Теперь ворон. Вороны далеко. Надо ниже ставить ворон. Вот так вот. Это денежки, да, должны быть? Да, тут сыграла. Найс на 850 рублей. Ну, пойдет. Так, еще деньги, да? Еще деньги. А, это Sensational, ого. 1900, хорошо. Хорошо, я пока не пойму. И, наверное, не пойму, как он играет. Но когда деньги дает, это уже хорошо. Но мы бонуску пока еще даже не окупили. 4 спина у нас. Я так понял, надо ворон. Воронушек надо и все. Но не на 5-м барабанчике. И вилды. Вилды вороны. Блин, ну прикиньте, еще даже бонуску... О, ну вот сейчас бонуску окупили. Ну и все, это последний спин. Ну, хоть бонуска окуплена. Хотя бы хоть что-то. Хоть что-то. Так, давайте еще возьмем за 3200. Че мы? А почему бы и нет? А почему бы и нет? Давай спинчики. Бесплатные спинчики. Ёпстуды, какое дерьмо. 10 штучек, ребят. 10, мать его, штучек всего лишь. Охренеть. Вилдов ставь. Вообще капец. Опять просто пустая. Пустая бонуска. Прикиньте, что делает. Просто ни одного. О, один вилдог поставил и смысл. От него смысла нету, да? Ёперный театр. Просто. Я в шоке. Просто. 70 рублей из 3200. Что это за дерьминцо? Что это за дерьминцо? Давайте еще возьмем. 3200. Чё она? Сколько нам даст спинчиков на этот раз? Ну, тоже такое себе. Тоже не особо вкусного. А где вилдочки? А вилдочков как нет, так и нет. Ну вот он один. Да, слот, конечно, прям дерьминца, мне кажется, вообще жесткого. Жесткого дерьминцовочка. Не, наверное, в этот слотик я больше не буду заходить. Потому что он вообще у меня не играет. Не знаю как. Кто, напишите в комментариях, кто-нибудь здесь вообще заносил что-нибудь. Мне кажется, это прям... порожняк. Порожняк. Ну давай, может, чуть-чуть побольше сделаем. На 6400 луцкнем. Посмотрим, как он будет здесь выдавать.
По этой ставочке я имею в виду. Может, он даст хороший. Ну, видя по бесплатным спинчикам, это самое дерьмовое, что можно здесь произойти. 9 просто, 9 штучек. Давай сразу же тоже, что ли, вилдов. Ага. А еще тебе чё, веселый тараканчик? Кошечки. Кошаки. Кошачье соба... Ой, 4 вилда. Вот теперь давай насыпай кошек. Я так понял, здесь на кошки и ворон. Вот кошечки. Так. Ну, здесь что-то, по-моему, будет. Здесь, по-моему, что-то будет. Да, здесь 4... О, хорошо, хорошо. И еще надо. Еще парушку таких. Вот. Вот. Это бабки, да, наверное? Бабки? А, нет. Нет, навряд ли это бабки. Супер. Ну, трешка нормально. Ой, хоть первый, хоть мы хоть в одной сессии, в одном спинчике, в одной игровочке, с игровочки. Хоть в плюс вышли. 10, мать его, тысяч мы взяли. Давай еще так. Не, давайте сейчас сделаем поменьше. За 3200 луцкнем. И уже потом посмотрим. Ну, пойдет. Пойдет. 12 спинов уже не 9. Не 8, не 9, это 12. Хорошо, пойдет. Нормально. Так, давай вилдов сразу же. Сразу же побольше. Давай фулл поляну закрываем какую-нибудь. И туда этих. Так, низ мы уже начинаем закрывать. На 5-м брове вообще не играет. Смотрите, что делает. Там просто фу. Фу. Как это еще назвать? Смотри, просто чисто низ закрывает и все. 128 рублей. Я в шоке. Я шокирован просто с этой игры. Ребят, вы как-нибудь такое видали? 500 рублей из 3000. Давай за 6400. 6 ее, 400. Ну я прям это... Мне что-то неохота в нее играть, короче, ребят, вообще. Давайте сейчас, короче... За десяточку вам еще бонуску возьму. И, наверное, будем переходить на бигбасик. На бигбасике посмотрим. Надеюсь, мы там занесем бабок. Придется сейчас депозитить. Ёпстуды. Плохо. Ладно, что делаешь? Так. Он такой смешной, я прям вообще не знаю, прям хер ли ты смеешься? Так. А почему они не сыграли котики, я не понял. Он как-то играет рандомайзером вообще, я не пойму вообще, что он тут творит. Скучная игра. Мне не особо она нравится. Не особо мне понравился. Инфиктивилд этот. Так, ну можно еще бы один вот сюда поставить и прям насыпать. Ну и последний спинчик. Давай хороший последний спин, давай. Ага, спасибо. Спасибо. Ну, полбонуски. Все, давайте, короче, ребятушка, я возьму для вас, давайте за 12 возьму. За 12 тысяч возьмем бонусочку, посмотрим, может сейчас он как шибанет нам. И будет шикарный. И будет красивая концовочка, но по спинам он вообще делает грязь. 10 спинов. Плохо, очень плохо. Можно было бы хотя бы по двоечке, там еще пару двоек, пару троек дать, и тогда было бы отлично. 240 рублей, охереть. А вилдов вообще не дает. Ну, одного сейчас дал, и смысл.
от него смысла не будет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Какая плохая игра. Просто. Я не представляю, ребят. Все, ребятушки, спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на каналы. Слот дерьма. Всем пока-пока.